Вот я, я не собираюсь вам показывать, кто я. А если, вопросы, умеете, вот так, если вы, у, вас есть вопросы, Понятно. пожалуйста, в суд. Если у вас есть вопросы, идите в суд. суде сказали, что вы не являетесь. Так, так суд же принял решение. Конечно. Не, нет, не, нет. Провоцируйте, я я не провоцируйте, я вас еще раз не, не снимайте, я не хочу, Руки уберите. Убери. вы частное лицо. я не частное лицо. Я Я прошел аккредитацию. Зачем вы Я вы частное лицо. Я <сؤال> <сؤال> Графета, покажите удостоверение. Вот, я там, покажите, пошло, чудеса, что я вы еще не имеете права снимать Я видео, видео. Уберите видео, камеру. Покажите удостоверение, что вы имеете право запрещать мне. это. Вы запрещать, я не собираюсь. Вы частное лицо. Я не частное лицо. Еще я главный газеты Покажите мне удостоверение, еще, что вы теряете. Представьте, пожалуйста, кто? Да и что? Немецкий голова. Вы чего вы хотите, скажите еще. Я? еще. Еще хотите меня попугать вашими смс-ками, да? что. Или вам показать на камеру, что вы не пишете? Я покажу сейчас. А мы, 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 показать? Не как вы меня пугаете. Я пугаю. Да. А можно пугать? А вам показать? Покажу. Вы меня запрограммировали, господин Саломан. Вам рассказать или что? Что вы как напьетесь, начинаете пугать сабова. Зачем? Угрожать вы? и так дальше. Андрей, а он, он вам да, Он сам пугает. А ещё раз говорю. Кто бухает? Я пугаю. Да. Говорю, я еще раз говорю. Вы человек здесь частное лицо. Частное, еще раз вас говорю. Вы частное лицо. Я не телеоператор. Я главный редактор газеты «Дело что Вы главный, оператор, главный редактор, это не дают вам право снимать. Я еще раз а говорю. А какое право вы имеете? на Брать, вы снимаете, делаете. Вы не депутат. Что вы тут делаете? А что вы тут делаете? Я снимаю, вас снимаю. Вы не имеете Само права, сама права. Сама. Вы не имеете и права снимать. Покажите мне. Покажите, мне документы, что я не имею права. с